Всем привет! Вы на канале Бани Лива. Напомню, что есть у меня сообщество ВКонтакте, страничка ВКонтакте. Заходите там, если хотите. И задавайте вопросы, либо там запчасти продаются, можете купить, там спрашивайте, кому что нужно, в общем. Придем к теме ролика. Тема ролика у нас неподвижная щека и храповик. Смотрите, тут какая ситуация. То есть у нас вот эти шлицы на щеке, они источились, ну как бы уже проскальзывали. Ну и на храповике точно так же. Храповик этот уже, по-моему, не оригинальный. Возможно, китайский. То есть 100% не утверждаю, но, по-моему, он не оригинальный. Опять надо смотреть на свету, при дневном свете. Эта щека, по-моему, оригинальная. Насколько я помню. Вот это храповик уже не оригинальный. Ну, вот эта часть, пружинка, скорее всего, с оригинального. Ну, опять же, тоже надо смотреть на свету. Значит, смотрите, что можно сделать, если у вас 12-й коленвал, здесь такая проблема, что стачивают шлицы. Значит, можете сварочным просто наварить точки и проточить по 90 градусов. Здесь нужно проточить. Только нужно именно там проточить, в какую сторону крутится у вас коленвал. Ну, если у вас Honda, допустим, такт 24-й, тут тонкий вал, да, у них. Вот, или 18 с тонким валом. Обычно проблема с тонким валом. Там вот шлицы, ну, как бы изнашивает. И на храповике такое же. То есть просто навариваете, капельки делаете. То есть нужно делать хорошим сварочным. Вот здесь у меня, видите, не проварилось. Ну, ничего страшного. То есть тут, видите, есть точки. Ну, здесь, видите, как бы одна точка, в принципе, упираться будет. Здесь на 100-500 миллионов лет не рассчитано. Рассчитано, чтобы хотя бы заводило и работало. Понятное дело, что лучше здесь использовать электростартер. То есть это уже такое. Здесь нужно варить с хорошей сваркой, да, чтобы эти зубчики у вас не поотлетали. То есть, видно здесь как бы, в принципе, ну, короче, думаю, что проварено. Так, проверим, короче, это все. Ну, так, механизм такой работает, то есть сделать можно, сколько это походит. И на храповике тоже также навариваем. И также 3 зубчика здесь именно у этого скутера. И протачиваем на 90 градусов. Вот это вот расстояние тоже чуть не провалено, но это уже потом, не суть важно, работать все будет. Расстояние вот это нужно от зубчика до зубчика, чтобы было желательно одинаковое. Ну, не желательно, как бы одинаковое, чтобы модуль зуба соответствовал, как это говорят, прикладыванию, да, то есть 90 градусов и расстояние, чтобы именно не один зуб хватало, а все 3, ну, хотя бы 2. То есть вот показываю, как это будет. Возможно, это еще нужно будет доработать, в моем случае, потому что может быть слишком высокий зуб, то есть нужно его подпилить, возможно. Здесь может быть подточить. Вот, но это нужно все смотреть, когда будем мотор собирать. Вот, смотрите, как это получилось в действии, да. То есть вот здесь зуб, ну как бы он хватает, вот эта часть зуба только хватает. В принципе, оно держит. Ну, если конкретно за это смотреть. Так, тут модуль полностью совпал практически. Здесь также. И здесь только вот начало. Но это в этом месте. Если вот в это переходим, здесь уже, ну, примерно так же, но тоже вот начало вот это совпадает. То есть, да, нагрузка на них большая, как бы, но я думаю, держать будет, заводиться должно. По крайней мере, проверим. Так уже делал, но это вы понимаете, что это не завод, это уже как бы своими руками, либо что-то там еще. Вот, поэтому, ну, зубчики слишком высокие вот эти. Пока что я вижу. Ну, ничего, их можно там доработать, если это что-то будет не так. Заводские, наверное, чуть поменьше вот эти. Вот, в общем, смотрите, такая тема, она работает. То есть, видите, я цепляю. Главное, спиливайте и варите именно в ту сторону, в которую у вас заводится мопед. Если у вас Honda PAL, там заводится в другую сторону, вправо. У нас 24-й такт, у нас заводится влево. То есть коленвал крутится у нас в эту сторону. Ну вот, пожалуйста, в принципе вращает. Вот, если что же, нужно что-то будет доработать. Почему доработать? Потому что это уже не завод, это уже делается своими руками вручную.
Вот, щека, кстати, была полностью, ну, такая ржавая, ну, как бы не полностью, очень сильно ржавая с этой стороны, прям видите, в крамплении. Но я ее пошкурил, думаю, ремнем там переработается, возможно, будет сильнее изнашиваться ремень, ну, ничего тут не поделать. Он ее отполирует, здесь как бы гладко, а здесь чувствуется шероховатости. Ну, как бы здесь тоже была ржавчина, но здесь не особо важно, как бы, точнее, даже не важно, потому что здесь ничего не работает. А вот это рабочая поверхность, вот она вся заржавела, прям, видите, прогнила. Ладно, в принципе, что хотел вам показать, показал. То есть попробуем вот эту вот вещь, как она будет заводить. Если не будет, придется поменять запчасти. Или там, допустим, попробовать доработать сначала, не получится, придется эти запчасти менять. То есть просто показывает, что такие варианты возможны. Каких-то скутеров невозможно купить детали, поэтому вот так можно сделать. Как бы работать, в принципе, уже так делали, работает такая система. Но не знаю сколько. Вот, сколько не знаю, но работает. Ладно, на этом все. Спасибо, что смотрите. Если хотите, заходите в ВКонтакт, в сообщество ВКонтакте, там пишите, задавайте вопросы. В принципе, вам ролики достаточно интересные показываю, но кто-то, может, это ищет и не может найти. Я вот показываю. Что ж, всем спасибо еще раз. Спасибо, что смотрите. Ну и пока.